Пьяный возвращается ночью домой. Входит во двор, а из будки выскакивает собака и начинает на него лаять. «Тихо, дура! Жена проснется! Где ты тогда спать будешь?» Жена говорит мужу: «У меня депрессия, я толстая и одинокая». «Да какая же ты толстая? Где? Покажи!» «Может, тебе еще показать, где я одинокая?» Парень говорит девушке: «Сегодня помогал отцу перенести бревно и подумал о тебе». «Вот так совпадение. Поставила сегодня в микроволновку пиццу на 2 минуты и тоже о тебе вспомнила». Приходит мужик с синяком под глазом к травматологу. «На что жалуетесь?» «На ноги, доктор. Жена догнала». Парень подходит к незнакомой девушке. «Можно с вами познакомиться?» «Со мной не надо знакомиться». «Почему?» «Мне с вами будет скучно, а вам со мной непонятно». «Почему?» «Потому что мне уже скучно, а вам уже непонятно». Учительнице снится сон, будто бежит она в одних трусах по лесу, а за ней гонится Вовочка. Бежит она изо всех сил, но Вовочка ее понемногу догоняет. В конце концов, она чувствует, что сил у нее уже не остается, и кричит: «Вова, что тебе от меня надо?» «Не знаю, это же ваш сон».